Спустя 1,5 года войны настало время поговорить о сюжете, который как-то ушел с первых полос, но тем не менее остается важным – о санкциях. Сегодня совершенно очевидно, что беспрецедентный масштаб введенных в отношении России ограничений не дал ожидаемого эффекта. Неправильно говорить, что не дал эффекта вовсе. Российская экономика находится в режиме выживания и может забыть о развитии. Такого дефицита федерального бюджета еще и при масштабном сокращении расходов не было никогда за все путинские годы. Вести войну дорого, а вести ее в условиях, когда у тебя очень сильно ограничены экономические связи со странами, занимающими в сумме половину ВВП планеты, еще намного труднее. Тем не менее, это не тот эффект, который ожидался. Постепенная деградация российской экономики – это не то, что может быстро остановить войну. Ожидался резкий обвал, которого не случилось. Российская экономика на дне, но встала на это дно очень крепко. У России есть некоторые базовые экономические особенности. Все-таки, когда вы не растете 14 лет, когда вы попали в ловушку средних доходов и значительная доля ВВП – это сырье и госсектор, с вами и правда сложно что-то сделать. Если у вас нету дома, пожары ему не страшны. Если вы не живете, то вам и не умирать. Если ваш рост год от года колеблется от 0 до 2%, то и рецессию в минус 2% вы не особо заметите. Сегодня мы поговорим об эффективности санкций и почему их эффект и близко не достиг ожидаемых параметров. Ничего не обвалилось и не рухнуло. Если свести ответ к единственному слову, то словом этим будет непоследовательность. Когда вы одним документом вводите запрет на импорт российской нефти в ЕС, но там же сообщаете, что вводите не сейчас, а через полгода, что запрет не коснется трубопроводной нефти и поставок в Венгрию, когда правило у вас еще и действовать-то не начало, а из него уже есть миллион исключений, когда нет никакого понимания, как вы будете бороться с импортом российской нефти из третьих стран, когда даже примерно не разработана система наказаний для тех, кто будет пригонять вам танкеры с какой-нибудь индийской нефтью, добытой в Западной Сибири, когда общее положение таково, понятно, к чему оно приведет. Во-первых, это приведет к резкому росту цен на нефть, потому что ваши же европейские компании в ожидании неопределенности начнут ею заполнять все хранилища, танкеры, бочки и 3-литровые банки. Во-вторых, у тех, кого вы планируете наказать и принудить к миру, возникнет вполне обоснованное впечатление, что это все просто шутка. Что цель ваших санкций не остановить приток валюты в Россию, а сделать громкое заявление: «Мы отберем у Путина деньги на войну!» Но не сегодня, немного, и не совсем деньги, и не те, что идут из Венгрии. Если уже на этапе объявления санкций вы делаете 300 оговорок и стелите себе целый сноп соломы, чтобы снизить любые риски, то понятно, как быстро все запретительные меры дойдут до реализации. Там и шаг с падишахом уже трижды сдохнут, но ничего толком не заработает. Я не просто так привел в пример именно нефтяное эмбарго, потому что оно вкупе с другими ограничениями на сырьевой экспорт худо-бедно, но работает. Все-таки при мировой цене бочки Брента в $80 с лишним жить с курсом доллара выше 90 рублей – это показатель, с которым не поспоришь. Российской нефтью стало сильно сложнее торговать. Продается она с огромным дисконтом. Упал газовый и угольный экспорт. Как ты тут не манипулируй статистикой, как не засекречивай данные, как не ограничивай валютно-обменные операции, но факт налицо – приток валюты в страну упал. Но эффект этот проявился спустя целый год войны, да еще и не до конца проявился. А до этого Путин получал несколько сот миллиардов долларов экспортной премии. Не экспортной выручки, а именно разницы между тем, что он зарабатывал бы в обычных условиях, и тем, что получил в результате рыночной паники в ожидании дефицита. Сейчас поток денег упал, но Путин все еще в плюсе. Он все еще играет за фишки казино. Санкционная машина довольно медлительна и неповоротлива. В итоге санкции не только не лишили Путина денег на войну, они позволили накопить достаточную финансовую подушку, достаточные резервы, чтобы вести ее еще год-полтора. У санкций на экспорт есть хотя бы логика и достижимая цель. Они работают плохо и медленно, но это лучше, чем ничего. А вот что еще хуже этого? Ограничения на импорт. Наиболее смехотворные попытки изображать активную деятельность происходят именно с ними. Да, существуют в мире товары, оборот которых либо жестко контролируется, вроде вооружений и серьезной военной техники, либо жестко лимитирован. Так вот, продукты второго типа выпускаются единичными экземплярами, судьбу каждого из которых можно отследить. Если вам нужны запчасти для какого-то станка сверхвысокой точности,
который выпускает одна единственная канадская компания, все клиенты, которые помещаются на одном листе А4, если вам нужны авиационные двигатели, узкоспециализированное программное обеспечение, сложное и масштабное промышленное оборудование, то вид у вас, конечно, закономерно бледный, а глаза ожидаемо тусклые. Не продают гигантские карьерные экскаваторы в таких количествах, чтобы было очень сложно вычислить посредника, когда один такой экскаватор всплывет где-то за Уралом. Это чувствительный вопрос, не стоит его недооценивать. Если вы спросите профессионалов в промышленности или в авиации, то проблемы они вам озвучат очень большие и часто нерешаемые. Это публично они хвастаются импортозамещением, но степень завиральности идей отечественного станка и самолетостроения им хорошо известна. Однако проблемы эти касаются только такого типа импорта, лимитированного. Все остальное – запрет на продажу России электроники, автомобильной техники и запчастей для нее, запрет на то, что выпускается не сотнями и не тысячами, а миллионами и сотнями миллионов штук, такой запрет был обречен на провал с самого начала. В современном мире между стороной, у которой есть очень много денег, а очень много их стало в результате непродуманных санкций на экспорт, и стороной, у которой есть товар, между этими сторонами невозможно построить стену. Это такая же утопия, как идея победы над наркотрафиком. Не поедет у вас чип напрямую в Россию, но так поедет через Кыргызстан. Не поедет он как конечное устройство, значит поедет внутри телевизора, роутера, стиральной машины, медицинского оборудования, да хоть смартфона. Давно прошли времена, когда было хоть какое-то деление на военные и гражданские технологии. Сегодня чипу из домофона нужен только паяльник и программатор, чтобы встать в систему управления крылатой ракетой. Те, кто говорил, мы лишим Путина доступа к технологиям для войны, видимо, даже не задумывались, как они собираются этот план реализовывать. Реализовывать в мире, где начинка ракеты технически ничем не отличается от начинки для контроллера для Xbox. Единственный прямой итог санкций на импорт свелся к страшному обогащению тех постсоветских стран, которые взяли на себя роль посредников. Электроника, техника, автомобили, предметы роскоши. Все подсанкционные товары не просто попадают в Россию, их импорт был сразу поставлен на индустриальные рельсы. Да, транзакционные издержки никто не отменял, и на конечную цену продукции такая заковыристая дорога влияет. Но опять же, если тебе выдали премию в несколько сот миллиардов бесплатных нефтедолларов, то это можно пережить. В чем же причина того, что абсолютное большинство санкций не просто не сработали, но с самого начала были обречены на провал? В чем причина того, что сама формулировка этих санкций звучит невыполнимо? Почему столь значимые ограничения вводились так хаотично и даже, можно сказать, иногда и бестолково? Первая причина, конечно, в совершенной беспрецедентности нынешней ситуации. Последние 80 лет никто не развязывал больших войн в Европе. В принципе, за последние 80 лет не было войн между двумя промышленно развитыми государствами. Никто и никогда не пытался остановить большую войну посредством санкций. Никто и никогда не пытался накладывать масштабные санкции на 11-ю экономику мира, занимающую первое место по добыче нефти и второе по добыче газа. Да, российская экономика даже близко не так интегрирована в мировую, как могла бы быть, будь у нее разумное правительство последние 20 лет. Но достаточно интегрирована, чтобы нельзя было просто исключить ее из глобальной системы без больших издержек. Нет и не было никакого плана на такой случай. Нет никакой международной институции, которая могла бы этим заниматься, могла бы координировать санкции разных стран так, чтобы они работали и не противоречили друг другу. Не существует никакой внятной и согласованной законодательной базы, как вводить санкции, как следить за их исполнением и как наказывать тех, кто пытается их обойти. Я совершенно не пытаюсь здесь оправдывать западных политиков. Просто надо понимать, что все ограничения, которые были введены за эти 1,5 года, вводились с колес. Не было никаких готовых решений, не было никакого актуального опыта. Вероятно, именно Россия станет прецедентом и ориентиром для планирования введения будущих масштабных санкций. Вторая причина в том, что у путинского режима слишком много денег. Деньги эти не результат его эффективности. Деньги эти льются бесплатным нефтегазовым дождем. В отличие от западных демократий, Путин не ограничен в расходовании этих средств на что угодно, начиная с покупки серого флота танкеров, вывозящих нефть из России в обход всех ограничений и страховок, продолжая неограниченными возможностями по закупке компонентов, необходимых для продолжения войны, и заканчивая политическим лоббизмом и прямой коррупцией западных чиновников и целых политических институтов. Сколько путинского бабла лежит в фондах европейских политических партий, сколько на офшорных счетах чиновников.
Какое количество лиц, принимающих решения, в том числе и о санкциях, получают вторую зарплату от какого-нибудь румынского банка, случайно принадлежащего однокласснику Путина? Точные цифры нам назовут только уже историки. Но тот факт, что канцлер Германии Герхард Шрёдер оказался в совете директоров Роснефти едва ли не на следующий день с конца своих полномочий, намекает нам на масштабы проникновения путинских денег в политический истеблишмент, по крайней мере, Евросоюза. Третья причина самая очевидная, и кроется она в издержках развитых демократий. Да, решения там принимаются сложно и медленно, принимаются с большой оглядкой на интересы избирателей и бизнеса. Тут никуда не денешься. Не может демократическое правительство сказать: мы тут что-то порешали, а вы сами конетелитесь с последствиями. Так можно сказать в автократии, но демократическое правительство, которое будет настолько явно и последовательно вокруг себя гадить, может очень быстро перестать быть правительством. Это делает демократии комфортными для жизни и безопасными. Это же связывает властям в них руки при принятии решений. Внешняя политика для демократии всегда будет следовать в самом дальнем арьергарде. В автократиях средствами пропаганды можно убедить людей, что в их жизни нет ничего более важного, чем происходящее в Вашингтоне или в Киеве. А в демократиях это не сработает. Мы обсудили, почему санкции не сработали так, как хотели их авторы. Теперь давайте разберемся с тем, что можно с этим сделать. Ответ на этот вопрос простой. Достаточно спросить себя, что нужно Путину для продолжения этой войны. А нужны ему ровно две вещи – деньги и мозги. Ему очень нужны нефтедоллары, и ему очень нужны образованные и квалифицированные люди. Большая ошибка думать, что эта война ведется теми несчастными, которых удалось засунуть в окоп. Чтобы война продолжалась, в первую очередь Путину нужна функционирующая экономика. А чтобы она могла в России быть, в ней должны оставаться высококвалифицированные люди. Айтишники, которые поддерживают функционирование всего на свете, начиная с банковского сектора, заканчивая сервисами доставки еды. Талантливые менеджеры, которые находят способы продлить работу своих предприятий в условиях эмбарго от основных контрагентов. Квалифицированные чиновники, предотвратившие наступление в России макроэкономической катастрофы. Вот если бы такие люди применяли свои таланты в других странах, или как минимум просто уехали бы туда и ничего бы не делали, тогда ресурсы иссякли бы очень быстро. До тех пор, пока зарплаты платятся и платятся настоящими деньгами, до тех пор, пока на деньги эти можно покупать товары и услуги, до тех пор, пока терминалы принимают карточки, а ноутбук, купленный на Яндекс.Маркете, приезжает за час-полтора прямо к двери квартиры, до тех пор, пока поддерживается ощущение нормальной жизни, можно вести войну. Ощущение это поддерживают не сумасшедшие деды у гаража Совета Безопасности, не депутаты и не публичные чиновники. Они-то своими действиями и заявлениями громят в России остатки нормальности. Функционирование государства и его экономики поддерживаются им вопреки сотнями тысяч умных, образованных и квалифицированных людей, которые происходящему совсем не рады. Настроения в этой среде, особенно в среде очень важных для этого всего IT-специалистов, были очевидны с самых первых дней войны. Люди хотели уехать, причем даже не в индивидуальном порядке, а целыми отделами и целыми компаниями. Они не хотят связывать свою судьбу и жизнь с этой войной, им не нравится происходящее. В какой-то момент Минцифры кинулся давать льготы айтишникам, потому что возникло ощущение, что уехать могут просто вообще все. Началась повальная утечка мозгов, которая могла бы отправить путинскую Россию на годы назад. На выход же стремились и капиталы. Россия никогда не была местом, где можно доверять государству и надолго планировать свое будущее, особенно если у вас есть деньги в количестве достаточном, чтобы стать целью людей в погонах. Но тут ситуация настолько обострилась, что решение хранить в России сколько-то заметные активы стало уж совсем просто глупостью. В первые недели войны два самых главных компонента для ее ведения – деньги и мозги – подхватили котомки и встали в очереди на выход из страны. Государство же пребывало в слишком сильном шоке, чтобы как-то этот процесс остановить. Остановить процесс помогли западные страны, которые и российским деньгам, и российским мозгам сказали: «Вам тут официально не рады. Вам тут не дадут банковскую карту, и с визой будет все сложно. Мы сделаем все возможное, чтобы не пустить вас даже по действующей визе», — сказали некоторые страны. «Мы аннулируем вам вид на жительство, арестуем ваши счета. И вообще помните, любое бабло, которое вы к нам везете, существует на счете в нашем банке лишь по доброте нашей душевной. Мы вам пока разрешаем пользоваться вашими деньгами, но в любую секунду прекратим. Вам даже ничего для этого не надо делать, просто режим и все».
Мы очень постараемся, говорили они, не пустить вас вообще, но даже если вы как-то все-таки пробьете забор и перебросите через него мешок своих денег, легальных, чистых и белых денег, то мы каждый день будем напоминать вам, какой вы нехороший человек. В какой степени вы ответственны за эту войну. В начале войны деньги и мозги не просто побежали от Путина. У него вообще не было никаких идей, как это дело остановить. Но союзники Украины сказали четко и однозначно. Лучше вам сидеть дома, засунуть свой язык, куда солнце не светит, и помогать функционированию государства, ведущего войну. Попытайтесь перевести себя и свои деньги к нам, значит, будьте готовы к тому, чтобы остаться без гроша на улице и в статусе нелегала. Большего подарка Путину нельзя было сделать. Большего ущерба Украине и в конечном итоге самим себе просто нельзя было нанести. Достаточно было сказать: дорогие друзья, у вас много денег и очень высокий человеческий капитал. Нам самим все это очень нужно. И крайне не нужно нам, чтобы все это было у Путина. Если вы не хотите жить в стране, ведущей войну, приезжайте. Мы создадим для вас программы льготного получения ВНЖ, мы поможем вам заново отстроить бизнес на ровном месте. Мы понимаем, что вы не беженцы из Сирии, вас не нужно содержать. Понимаем, что вы не проблема для наших налогоплательщиков. Вы как раз наоборот и есть наши новые налогоплательщики. Приезжайте и убьете сразу 3 зайцев. Лишите Путина ресурсов, дадите нам новые ресурсы, компенсирующие ущерб от санкций, и сами окажетесь в безопасности. Да еще и русскоязычную диаспору в нашей стране разбавите антипутинскими настроениями. Это актуально для многих стран, где такие диаспоры есть. Часто там пропутинские настроения, а приехавшие такие сильно их меняют. Если бы все было сделано именно так, а особенно если это бы шло вкупе с жестким ограничением на приток нефтегазовой валюты, если бы трубу, которая дает Путину ресурсы на войну, обрезали бы сразу, а трубу, которая уводит от него ресурсы, максимально бы расширили, в этом случае российскому руководству стало бы по-настоящему жарко. Представьте себе ситуацию, что квалифицированного российского айтишника или талантливого менеджера, или даже чиновника, который не причастен ни к каким гадостям, с распростертыми объятиями ждут в любом аэропорту Евросоюза и Соединенных Штатов. Представьте, что каждому из них принимающая страна говорит: никаких арестов денег, если деньги белые и легальные, никаких проблем с ВНЖ или визой, никакого риска депортации. Наоборот, режим максимального благоприятствования. Когда уезжают не те, кто готов пройти все круги ада, а утекают целые подразделения крупнейших IT-компаний и даже правительства. Когда никакой валютный контроль не способен остановить массовое бегство денег, а курс доллара улетает в небеса, потому что половина кадров ЦБ разбежалась. Вот что тогда делать всем этим людям из Совета Безопасности? Как вести войну, когда у тебя государство расползается? А никак. И такая стратегия западных стран была бы логичной. Но нет, западные страны не сделали этого, но сделали многое, чтобы максимально консолидировать режим. Чтобы люди, выбирая между молотом и наковальней, даже не думали об отъезде или вывозе денег. Чтобы они пытались просто пережить эту войну в России. Война идет уже 1,5 года, и многое, что было беспрецедентным в начале, уже прояснилось. Пока Путину удается справляться с тем давлением, которое на него пытаются оказывать западные страны, российская экономика, конечно, не растет и перспектив позитивных не имеет, но обвального падения, угрожающего стабильности ситуации, на горизонте не видно. Будет ли меняться стратегия западных стран в связи с этим всем? Посмотрим. До завтра.